Всем привет! Сегодня будет гайд, как пройти первую главу в игре Метель. Если что, у меня маленький насморк, поэтому я могу иногда вот так делать. Так, ну вот у меня скин классический. И вот какая маска. Начать игру. Но так как у меня канал более смешной, начинаем игру и проводим первую главу Аон. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться. Метель. Ночью. Заперто. Для начала берем отмычку. Всё, Нужно выбираться отсюда. Все, ищем молоток. Нам сейчас просто нужен молоток, но он может быть где угодно. Нам надо поискать его, потому что тут его не наблюдается. Нам надо его, значит, хорошенько поискать. Потому что без молотка не... вот он. Сразу ломаем, забираем ключ. Тут с матами, но если, короче, вы сейчас сидите с родителями, лучше смотрите в наушниках, тут будут маты. В принципе, я не матерился в игре сами маты. Ненавижу насморк. Тварь. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. У меня без субтитров, если что. Их можно в настройках выключить. Я их выключил. Забираем сразу. Я не знаю, зачем пилка. Заклеиваем. И тут надо посмотреть пароль. Вот какой у меня. Но я не понимаю, как вообще его вводить. Поэтому смотрите. Давайте снова пробуем. Короче, сначала 406 5. Так, 4065. Останавливаем. Так, ладно, все, я вернулся. Еще я успел высморкаться. Дверь открыть. Открываем. Все, выходим и лутаем все, что тут есть. Наверху ничего. Открываем шкафчики, лутаем. Лом, гвоздодер, сразу топчик. Сначала нам нужен тут гаечный ключ, но его нет. Так, убираем календарь. Забираем, снова ставим календарь. Ищем остальные вещи. По идее, мы не должны. Так, тут мы... тут наверху надо открыть. Черт! Что это за шум? Ладно. Быстрее. Выключил панель. Вроде все нормально. Все, ничего заподозрить не должен. А если чего, мы можем снова возродиться. В принципе, как Грэнни. Так у нас предметы все будут... Это не будет просто предметы, хотя некоторых. Типа лобика и часть стикерки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Если что, чтобы найти его настройки, вот. Пауза. Продолжаем. Все. Я только это проходил очень много раз. И, кстати, тут есть еще секретная концовка. Давайте сначала покажу, как на обычную. Для начала зажат в тисках. Хорошо. Открываем. Включаем дверь. Открыть.
проверить, что тут есть. Ванне. А, вот. Рукоятка. Мне нужна рукоятка. Забираем гаечный ключ. Мы уже на пути, считайте, к свободе. Отодвигаем. Забираем часть кирки. Делаем нашу кирочку. Берем. Нужен гвоздодер, чтобы слить кирку. Может, лобзиком получится. Так, я не профессионал. Хотя сломаем. Что это за шум? Ладно, просто быстро бежим. Вроде он ничего не должен заметить. Вроде ничего такого мы не делали. Что прям на изи заметить, типа веревки там. Если веревку брать, то все считайте вам кирдык. Только максимум в конце. Он ставит вот эту штуку, значит все, скоро конец. Я покажу, как сначала на обычную. Так, Погоди-ка. что-то Здесь здесь не не так. так. Видимо, показалось. Открываем. Заходим, все, нам больше ничего не надо. Так. А, нет, стоп, нам надо. У нас нету доски, кстати, которая нам очень нужна. Болторез, тут, скорее всего, убираем. Так, тут рычаг, стоп, а что мы там получили? Что тут мы получили? А тут мы типа ничего не получили, стоп. А где доска? What the fuck? Где доска? Искать. Блядь. Теперь задание найти доску. Без доски нам будет конец. Ищем доску. Она не в лифте. Тут нету. Тут тоже закрываем. Давайте вообще посмотрим. Можно использовать подсказку. Давайте используем. Так, ладно, все, начинаем. Двигайтесь на марке. Я такой тупой, оказывается. Короче, смотрите, если включите такую, вот эту штуку, не заходить в клетку. А, все, мы закрыли дверь. Включаем. Что это за шум? Бедный Макс. Он тут подох. Все, рычаг есть. Было бы страшно, если бы мы бы рычаг бы забыли. Вот сейчас на обычную проходим концовку. Я, если что, снял только по вот этой, потому что я только вот это. Он живо открывает дверь. Ага. Будь ты проклят. Быстрее. Давай. Вот это он говорит. Потом. Все, короче, мы спускаемся. Ладно. Сейчас он выломит. Залет, будь ты проклят. Он, короче, вот залет. Идем. Залет, будь ты проклят. Короче, спускаемся. Вот, слышали? Ладно, давайте сразу. Короче, покажу. Смотрите, что пройти на секретную, что пройти на обычную, просто идите вперед.
А чтобы пройти на секретную, берете отмычку, если осталось, открываете замок, все. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Время прохождения 09:11. Кстати, с вот этой головой, там, приколите, короче, есть 3 головы. Когда ты посетишь вот это место. Нет, даже 4. Смотрите, 2 секретки и 2 обычных. Приколите на каждый. Ладно. Ну вот. Такое прохождение было. Тут еще есть игры разработчика. Вот. Если вы не видите, то вот видите, она популярная сейчас игра одна стала. Ну, я не знаю. Вот. School Run Away. И Joker Show. Не знаю, там вроде про школьника стала популярной. И еще, кстати, вот секреты. Секретная маска кролика в голове Аллан. В голове Эмили секретная концовка, в голове Юджин. Вот, кстати, тут это просто секретка была. Тут в голове Аллан. В голове Эмили есть секретная концовка в голове Эмили. Вот. И Юджин, чтобы, короче, какая-то фигня. Короче, смотрите, вот тут, в голове Юджин, то если пройти, то если побежать в одну сторону, открыть с помощью отмычки, то ты сможешь спасти еще одну жертву. Короче, вот это было прохождение первой главы Метель. Всем пока, до скорых встреч.